Здравствуйте! Хочу поделиться способом очень действенным, как очистить стекло в камине, которое очень-очень закоптилось. Вот типа вот так. Я, правда, уже очистил тут большую часть и решил вот записать. Вот видите, вот такие вот остались следы. Вот такая вот на стекле такая черные пятна, чтобы было видно. Вот так. Если брать какую-то химию там или что-то такое, это вечная проблема была раньше очистить стекло. И вот в один прекрасный момент до меня дошла идея просто взять подручным способом и мгновенно это все очистить. Видите, вот так закипело, вообще не оттирается. Вот. Берем остаточки у нас лозы. Золы, вернее, какой лозы? Золы. Набираем на влажную тряпку. И берем и трем. Оттирается в течение просто секунд. Старые застарелые пятна. Сейчас как-то так. Неудобно чуть-чуть снимать и тереть, но как вот получается. И вот можно видеть, что уже вот это черного нет. Старого, закоптившегося. Вот так вот еще есть кусочек. Сейчас мы его оттрем, еще возьмем. Вот так. Раз. Вот все старое, закоптившегося уже не осталось. Теперь протерли влажной тряпочкой, все идеально. 3 минуты, ну минута времени, и стекло просто в идеале. Итак, влажная тряпочка и зола, которая перегорел наши дрова. И вот так вот каминчик у нас теперь стеклышко идеальное. Еще сухой тряпочкой разочек, и все. Ни одна застаревшая закипь не останется. Все, всем спасибо за внимание.